thank Что работа? И сегодня на нашем детском вечере Личик Симана влажнее должна. Я от всего сердца поздравляю вас с Днем защиты детей. Это день еще раз напоминание нам всем взрослым о праве каждого ребенка на счастливое детство и на достойную жизнь. И хочу вручить Елену Юрьевну, коллективу этого учреждения «Солнышко», чтобы это название действительно оставалось таким же и чтобы действительно это солнышко грело этих деток. Спасибо вам за все. А мы вам вот. дарим наш... На протяжении уже трех лет четвертый год возглавляем. как и у любого учреждения, которое на бюджетном финансировании, это пред, э, учреждение, которое находится на балансе областного совета, э, требует дополнительных средств. За прошлый год у нас финансирование 40 миллионов, но это только зарплата, продукты питания, медикаменты, частично какие-то ремонты и энергоносители. И очень большой вклад делают и родители, очень большой вклад делают запорожские предприятия. Мы стараемся как можно больше привлекать спонсоров и показать ту проблему именно этой части детей, потому что они действительно заслуживают на лучшее.